Всем привет, друзья! С вами Гача Лови. Это моя новая страшилка. На страшилку я очень сильно старалась, но перед просмотром этого видео хочу вам порекомендовать один очень классный YouTube канал. Она выкладывает различные интересные видео про Roblox, там еще разные форматы видео. У нее очень классный канал, она очень старается. Пожалуйста, прошу вас подписаться, поставить лайки, поднять ей актив. Очень видно по ее видео и по ее стараниям, что она хочет добиться чего-то хорошего в Ютубе. Но я думаю, ребят, вы знаете, что надо сделать под этим видео. Не буду вам говорить по 100 раз. В общем, приятного всем просмотра, не буду вас задерживать. Страшилка называется «Что ночью стучит в окна». Меня зовут Сергей. Эта история произошла со мной буквально 4 года назад. 4 года назад я купил себе квартирку в городском поселке. Там был такой пляжик, парк, можно было погулять. Я подумал, почему бы не приобрести, ведь не такая дорогая квартирка там была. У меня был собственный бизнес, поэтому для меня это не сложность купить себе дополнительную квартиру. Сейчас я вам расскажу ту самую историю, которой я до сих пор не могу отойти. Это было начало мая. Я поехал в городской поселок, чтобы осмотреть свою новую квартирку. Когда я зашел в квартирку, она была на первом этаже. Она была просто великолепна, просторна, большая квартира. Я решил прибраться немного в своей квартире, потому что была пыль и грязь после прошлых жильцов. К вечеру я все убрал и сразу же отрубился, уставший спать, потому что я жутко устал. На следующий день в этой квартире стали происходить непонятные какие-то странные вещи. Я утром сделал зарядку, как обычно погулял, сделал все свои дела по бизнесу и к вечеру лег спать. Но вдруг я просыпаюсь ночью от непонятного скрежета в окно, каких-то стуков, как будто какое-то нечто, какие-то неприятные звуки издает, прям стучит, скрежет в мое окно. Я решил проверить, что это, и встал на корточки и приспустился с кровати, и начал прислушиваться на полу. Тут я не заметил, как я уснул на полу сидящим, потом я просыпаюсь утром, я лежу на полу. Ну, неудивительно, я просто уснул. На следующую ночь произошла точно же такая ситуация, только мне было жутко неприятно от этих противных ужасных звуков. Стуки, скрежеты, какие-то скрипы. Такое ощущение, что какое-то животное это все делает. И я еле пережил эту проклятую ночь. На следующий день я решил сходить к соседям своего первого этажа и узнать, что же это происходит. У меня ли одного эти звуки или у кого-то еще есть. Разговор с соседями мне не помог. Меня посчитали за сумасшедшего шизофреника, понаехавшего дебила, и, отношения с соседями так себе. Следующей ночью я просто был в ужасе. Это вообще кошмар. Я увидел перед собой в окне какое-то непонятное существо волосатое. Нечто было в окне, смотрящее мне прямо в глаза. И эти скрипы, эти стуки были просто противны для моих ушей. На следующий день я уехал с этой гребаной квартиры и жил у себя в городе. И больше я никогда не ездил в этот поселок. И я уже думаю, может мне все-таки продать эту квартиру или вообще, чтобы ее кто-то снимал, выложить в объявлении. Я еще об этом думаю. Конечно, мне жутко просто до сих пор, я не могу отойти от этой истории.